Первое, что хочу сделать, поблагодарить американское правительство и лично посла Соединенных Штатов Америки за, те, за ту помощь в системных изменениях и в реформах в правоохранительной сфере. Мы, вы знаете, что мы, когда общаемся, я всегда говорю, что мы боремся с коррупцией, но боремся с фактами, а не с системой. Сегодня и 26 го сентября, когда патрульные полицейские выйдут на улицы города Харькова, это будут первые изменения, которые должны обеспечить борьбу именно с системой. Еще раз повторюсь, без поддержки в данном случае Соединенных Штатов Америки нам бы было сложно реализовать, поскольку у Украины сегодня есть четкая ограниченность финансовых ресурсов. Со своей стороны я могу заверить, и я сказал ребятам в зале, что мы будем на одной стороне, и исполнительная власть, и полицейские. Сейчас перед вами четко говорю, что не будет на улицах города Харькова каких-то людей, которые пользуются особым статусом, ни губернатор, ни государственные служащие ни граждане, ни бизнесмены, ни полицейские, все будут жить в одной плоскости, плоскости закона. И это первые те системные извинения, которые нам помогут двигать борьбу с коррупцией. Для тех людей, которые, может, еще не до конца поняли, что это не игра, я хочу сказать, что мы усилим непосредственно и борьбу с фактами коррупции в ближайшие дни. Вы увидите некоторые моменты. Я надеюсь на поддержку харьковчан, убежден в ней. И могу сказать, что в непростую политическую осень мы входим очень подготовленными.